предыдущем видео мы говорили о том, что такое атом и элементы. Если мы поняли, что или что, давайте теперь рассмотрим атом и его частицы в деталях. Итак, современная теория атома была предложена английским химиком Джоном Дальтоном в 1808 году. Эта теория включает в себя несколько положений. Первое – все вещества состоят из мельчайших и неделимых частиц, атомов. Второе – размер, форма, масса и другие свойства являются одинаковыми для атомов одного и того же элемента. Третье – виды атомов уникальны для каждого элемента. Четвертое – атом участвует в химических соединениях. Пятое – когда атомы соединяются друг с другом в определенных пропорциях, образуются определенные сложные атомы, также известные как молекулы. Шестое – в процессе химических и физических изменений атомы не создаются, не делятся, не разрушаются. Кроме того, на сегодняшний день мы знаем, что атомы сохраняют химическую идентичность элемента на протяжении всех химических и физических изменений. Эта идентичность определяется частицами атома. Эти частицы мы помним с прошлого видео. Это протон, нейтрон и электрон. Тут также важно заметить, что в строении атома две главные структуры – это ядро атома и орбитали вокруг. И наш протон находится в ядре и имеет положительный заряд. Нейтрон не имеет заряда и также находится в ядре. А вот электрон двигается по орбиталям и имеет отрицательный заряд. В среднем размеры атома – это 10⁻⁸ степени сантиметров. Для ядра это примерно 10⁻12 степени сантиметров. Протон и нейтрон еще меньше, а размер электрона не превышает 10⁻16 сантиметров. Важно заметить также, что химическую важность несут не только сами субатомные частицы, а еще и их количество, пропорции. Количество протонов в атоме является атомным числом, а массовое число элемента – это сумма нейтронов и протонов. Количество протонов постоянно, что означает, что именно количество протонов определяет элемент, в то время как количество нейтронов может меняться, и поэтому массовое число тоже может измениться. А вот количество электронов тоже может меняться, правда, эти изменения не влияют ни на атомное, ни на массовое число. Мы помним, что при изменении количества протонов меняется элемент, как говорилось ранее. Допустим, если бы гипотетически мы могли отнять один протон у ртути, мы бы получили золото. Примерно напоминает то, чем занимались алхимики, не так ли? Но давайте двигаться дальше. Если мы изменим количество нейтронов, будем иметь тот же самый элемент, но другой его вид. Такие виды элемента называются изотопами. К примеру, водород имеет три изотопа: протий, дейтерий и тритий. Изотопы идентичны по своим химическим свойствам и отличаются по некоторым физическим свойствам. Тем самым они позволяют анализировать различные вещества на наличие тех или иных элементов, или анализировать, какие именно элементы из имеющихся вступают в реакции и так далее. Интересный факт. На март прошлого года известно 3437 изотопов всех элементов. Возвращаясь к электронам, мы помним, что количество электронов можно менять. От этого не будет меняться ни элемент, ни изотоп, зато изменится общий заряд атома. Так как электрон заряжен отрицательно, дополнительный электрон превратит нейтральный атом в отрицательно заряженный ион. И такой ион называется анион. И наоборот, убрав электрон, атом будет иметь положительный заряд – катион. Таким образом и случаются химические соединения и реакции. Все через изменение количества электронов. Вся эта информация хранится в периодической таблице Менделеева. Периодическая система химических элементов – это их классификация в форме таблицы. Все элементы сгруппированы в порядке возрастания их атомной массы. Элементы со сходными физическими и химическими свойствами сгруппированы вместе. И в периодической системе тем самым мы имеем 18 групп и 7 периодов. То есть горизонтальные ряды элементов называются периодами, а вертикальные называются группами. Ну, давайте рассмотрим эту систему поближе. Получается так, что элементы в таблице представлены символами, заимствованными от их названий. Тем самым символы состоят из двух букв. Первая буква заглавная, а вторая всегда прописная. И названия большинства элементов имеют английские, латинские или немецкие корни. Например, символами самых распространенных элементов являются кислород, обозначенный O, водород, обозначенный H, железо обозначается как Fe, феррум, и золото Au от его латинского названия aurum. Интересный факт. В основном существует 4 группы источников названий элементов. Первое – это слова с других языков, к
примеру, тот самый водород или гидрогениум происходит от греческого слова «гидро» – вода и «генос» – рождаться. Вторая группа – это географические названия, к примеру, Скандиум, Скандинавия. Третья – это название планет, поэтому мы имеем элементы уран, плутоний. И четвертое – это имена ученых. И элементы Эйнштейна и Менделеева, как несложно догадаться, названы в честь ученых Эйнштейна и Менделеева. Возвращаясь к самой системе, она может помочь предсказать и сравнить свойства элементов. К примеру, размер атома уменьшается слева направо по горизонтали таблицы и также увеличивается сверху вниз столбца. А атомное число увеличивается по горизонтали ряда, или периода, как мы называем теперь. Первая система элементов была составлена русским химиком Дмитрием Менделеевым. И всем известная история о том, как он увидел эту таблицу во сне, произошла в 1869 году. И между названиями элементов в ней стояли вопросительные знаки, были пробелы, так как многие элементы были открыты при его жизни. Менделеев организовал свою таблицу с учетом возрастания атомной массы, в отличие от современной периодической системы элементов, в которой они сгруппированы по мере возрастания атомного числа. Что такое атомная масса и что такое атомное число, надеюсь, вы помните по нашим предыдущим видео. Ну и давайте рассмотрим пример этого. Допустим, элемент никель и кобальт. Мы видим, что атомная масса никеля меньше, чем атомная масса кобальта. Тем не менее, его атомное число или атомный номер 28 больше, чем атомное число кобальта. Точно такую же ситуацию можно заметить между элементами аргон и калий, к примеру. Точно так же атомная масса аргона немного больше атомной массы калия. Тем не менее, аргон у нас находится под номером 18, а калий 19. В общем, как мы видим, периодическая система элементов содержит очень много важной информации. И кроме атомной массы, кроме атомного номера и названия, мы также видим, что именно вот эта таблица, она у нас супер крутая. Тут содержит у нас распределение электронов, температуру плавления, температуру кипения, электроотрицательность, латинское название также. И это все нам помогает предсказать, предугадать то, как будут проявлять себя элементы, как они будут реагировать друг с другом и так далее. И по этим причинам, и поэтому знать периодическую систему элементов очень важно.